Перед вами вскрытый пузырь на наплавляемой кровле. Причина – образование конденсата внутри конструктива кровли. Для ремонта пузырей делают крестообразный надрез, отгибают и просушивают слои, обрабатывают и наплавляют их обратно. Сверху устанавливается заплатка, которая должна перекрывать повреждения не менее чем на 100 мм с каждой стороны. Вздутия нечасто приводят к протечкам, но если пузыри расширяются, то могут разорваться, а это точно приведет к проникновению воды в кровлю.